Українську льотчицю Надію Савченко перевезли з СІЗО до інституту імені сербського. Повідомляє її захисник Марк Фейгін. Сьогодні, о шістнадцятій, у Басманному суді Москви мали розглядати останню апеляцію щодо перевірки на психічну адекватність затриманої. Надія Савченко вимагала особистої присутності. Якщо її не доправлять до суду, захист наполягатиме на перенесені дати засідання. Розповів першому Марк Фейгін. Она должна сама в суде заявить о том, что не возражает против э, публичности обсуждения вопросов, связанных с судебной психо-психиатрической экспертизой и не считает, что разглашение ее медицинских данных как-то ей может лично повредить. Поэтому я думаю, что здесь некая многоходовка со стороны следствия и как на нее будет реагировать суд, я не берусь а перенесет ли он заседание ввиду отсутствия Савченко. Но, тем не менее, мы усматриваем в этом некую политическую логику прежде всего тех, кто стоит за следствием. Они хотят снизить накал и внимание к этому процессу сегодня, поскольку приезжает не только мать Надежды Савченко с адвокатом из Киева, но и депутаты Рады, и представители ПАСЭ и много кто еще.